Сейчас попробуем зажечь. Илья, сколько у тебя дней катания в этом сезоне? Ты решил меня поймать, да? А я не смогу доказать, сколько у меня дней катания. А у меня 37-й день сегодня. 37-й день катания стартует. На улице минус 20 градусов и яркое солнце. Илья, ты куда собираешься ехать? Секретное место поеду. Секретное место, очень хорошее место. Но яркое солнце и штиль, поэтому сейчас солнце встанет и будет градусов 10-12 на солнышке. Я знаю, что, может, на ледник схожу. Туда вчера следы вели. На ледник вели следы вчера. Подготовка к выезду. На улице минус 20. 20, Да. Одно знаковое место, гора Трансвааль. С нее очень хороший вид открывается. Как на Ивановские озера, вот за моей спиной, так и туда, на Кию, которая идет дальше. Разминочная горочка. Сейчас тут разомнемся немножко, вспомним, что вчера было, и поедем дальше. В одном из ручьев стоит вот такой вот кедр. Примерно метр в диаметре. Больше. Невысокий, но такой широкий. Посмотрите. На одном из цирков замечена такая трещина глобальная, причем это достаточно такой большой цирк. Он сошел, я так думаю, что после морозов, потому что немножко присыпанный снегом. Покатались, потренировались.
Время уже за обед. Далеко, поэтому будем обедать. Иван жгет без спичек. Будем обедать. Слушай, когда он упадет, а? Когда у него бензин кончится? Дорвался до полянки. Где он там, не видно его. В общем, решили запалить костер. Это уже у ребят 3-й день. И они там достаточно устали, уже накопилась усталость. Поэтому сегодня решили сделать такой обед с костром. Спокойненько отдохнуть получше, чтобы подольше катнуть. Посмотрите сзади. Какой склончик дерзкий. Сейчас пообедаем, туда поедем. Для костра заготавливаем ветки с сушины. Вот ребята сейчас пилят. Андрей сейчас вот их напилит. Разгребем немножко снег, выложим толстые. И на них уже будем собирать более тонкие. Эта сушина как стояла, так она и останется. Просто отпиливаем ветки сухие. Они хорошо горят и дают тепло, но быстро горят. Вот это минус. Конечно, если на долгий костер делать, то надо сам ствол отпиливать и его уже поджигать. Вот еще рядышком сушина тоже стоит, ее можно спилить. Но мы ее не будем трогать, там ветки только с нее возьмем. Мой товарищ Антон Марков привез на тест вот такие вот спички. Называется для туристов. Сейчас покажу. Как елочка. В общем, вот таким вот образом их отламываешь. Это вот такая спичка. Сейчас посмотрим, как они горят. Это не петарда? Нет. Антон Марков решил пошутить. Спички турист называется. Шутник еще тот. Сейчас попробуем зажечь. Ага. Факир был пьяный, фокус не удался. Вторая спичка. Надо чтобы она разгорелась немножко. О. Пошла. Ага. Он занимается уже все. Спички оправдали ожидания. Со второй спички можно было с первой, я просто побоялся обжечься. Ее кинул сразу, надо было ее разжечь. И все, костерочек готовый. Все, сейчас надо наложить побольше, чтобы он... Дорога домой. Солнышко уже садится и внизу уже темно. Наверху сейчас поднялись, вот встали на пути, здесь получше, потеплее. Слышите, газуют, ребята поднимаются. Поеду, помогу. Сегодня я получил посылочку, в которой было новый комбез Dragonfly. Несколько недель назад на меня вышли производители этих комбезов, компания Dragonfly, и предложили потестировать их продукцию. Собственно, вот только что пришел этот комбез. Называется Extreme 2019 Blue Red. Размер М.
Я только что распечатал посылку. Еще кроме комбеза пришел комплект термобелья. Сейчас посмотрим. Господи. Такое вот термобелье. Чем-то похоже на X-Bionic. Компрессионная тоже. В общем, будем тестировать, смотреть и делать свои выводы по этой всей экипировке. Ставьте лайки и подписывайтесь, если вы еще не подписаны. А мы продолжаем. Всем пока. Yeah.